Всем привет! Начинаем новый влог. Я немножко на турели, потому что мы едем на море. И вообще изначально я думала, что мы поедем на машине, потому что такая жарюка. Но я понимаю, что моему мужу нужно съездить на мотоцикле, проветрить голову, поэтому я тут готова пойти на компромисс. Вот, так что я даже не знаю, брать с собой книгу или нет. Муж мне купил наушники такие вакуумные, чтобы мне не мешало в шлеме, и я слышала вообще, когда ветер, что у меня там играет. И я думала послушать аудиокнигу, но сейчас будем их проверять, потому что они очень сильно торчат из ушей, это может мешать в шлеме. Вот. А так, он мне отодвинул кофр, теперь у меня там много места, я, наверное, возьму себе какой-нибудь кофеек с собой, может быть, возьму электронную книгу по дороге читать, либо, если будет все хорошо с наушниками, буду слушать какую-то аудиокнигу. И хотела поделиться последним, что и я читаю. И, кстати, мы поедем кататься, скорее всего, на сабборде, но я это не смогу снять, потому что если я возьму с собой телефон, он мне полюбас упадет, а там глубина. В общем, извините, если что, заранее. Я сейчас, кстати, дежавю. Я начинала прошлый влог тоже в воскресенье, только 2 недели назад. Представляете, прошло 2 недели. Я вам говорила о том, что у нас будет открываться новый бизнес, он открылся, и вот у нас, грубо говоря, первый полноценный такой выходной. И, в общем, ничего не поменялось. Я также читаю Кен Кизи «Над гнездом кукухи и кукушки», там кто как. И «Идиота» я даже еще не начинала, потому что я тогда думала, что я все заказала, блокнот, наклейки, чтобы как дневник чтения начать читать. В итоге нет. Начну снимать дневник чтения во вторник, когда все придет. «Над гнездом кукухи» сейчас. Вот он. Я продвинулась, ну, я вчера прочитала буквально 5 страниц, и я себя ловлю на мысли, что мне очень сложно ее начать, вот взять в руки, начать читать. Но когда я ее читаю, в принципе, я быстро погружаюсь, но все равно это самое медленное чтение в моей жизни. И я понимаю, что я уже не успею его до конца месяца, но тем не менее буду его продолжать. Я надеюсь, что чаты наши останутся со всеми обсуждениями информации, но дается нам мне пока тяжело, но я понимаю, что это больше из-за того, что у меня просто сейчас очень большая загрузка, хочется читать что-то легкое. Я вот дочитала на днях, точнее вчера все закончится на нас, и свой отзыв написала, точнее сняла кружочки в телеграм-канал, так что переходите туда тоже. Вот, и мне хочется вот что-то тоже такое легкое взять, потому что через пару дней начну идиотить и снимать дневник чтения. И я понимаю, что ни то я до конца месяца не прочитаю. И у нас еще у кого-то идет ремонт. И хотела показать относительно новые книги свои. Мне подруга дала 2 книги Алекса Михаэлидиса, это который написал «Ярость». И здесь у нас «Девы» и «Безмолвный пациент». И они еще, оказывается, между собой связаны. Надо понять, какую из них первую начать. И я себе заказала, вот она у меня даже в пленке, хотя я ее где-то неделю назад забрала с Валбериса, Холли Джексон «Хороших девочек не убивают». Это первая часть трилогии, по-моему. И сейчас уже вышел сериал, поэтому я хочу в ближайшее время ее прочитать, всю эту трилогию, да, чтобы его посмотреть. И я думаю, может ее взять, она такая легкая, но я понимаю, что вряд ли мы будем лежать на пляже и загорать, и я смогу читать. Скорее всего, это будет какой-то очень активный отдых, и книга так и проедется туда-обратно со мной, поэтому я пока думаю. Так что давайте проведем день вместе. Не знаю, насколько здесь будет много книг. В любом случае, вечером я планирую что-то почитать. А так, опять с вами полюбуемся красотами Крыма. И, может быть, аудиокнига меня спасет, если наушники подойдут. Вот. Так что будет такой мини-влог, потому что дальше у меня будет много работы, плюс я собираюсь на днях начать снимать дневник чтения по «Идиоту», следовательно, это надо читать, чтобы это снимать. И, короче, июль у меня обходу будет с одной книгой, поэтому как-то так, поэтому погнали. Так, когда снимаешь видео, смотрите, что я придумала. Я скачала на свою электронную книгу «Хороших девочек не убивать». Первую часть. Я думаю, сейчас буду тогда ехать на мотоцикле и читать. Хоть как-то почитаю сегодня. Но прикол еще в следующем. Кстати, вот смотрите, какая у меня сумочка специальная. Она одевается на ногу. В принципе, она должна влезть. Я еще не брала ее с собой.
Да, отлично, шикарно все влезает. И сейчас расскажу прикол. В общем, прикол состоит в том, что я покупаю книги на Озон электронные и скачиваю их на книгу. В общем, я быстро это все делаю, чтобы быстрее выехать. И понимаю, что я купила аудиокнигу. В итоге покупаю еще и которую читать. В общем, у меня, если посмотреть, посчитать, то у меня есть бумажная, электронная, аудио. В общем, это какая-то очень золотая книга вышла. Вот, так что я надеюсь, что мне получится читать ее на мотоцикле. Мы все, поехали. Поехали брать кофе. В общем, буду их на мотоцикле, пить кофе, читать электронную книгу. В общем, что из этого получится, посмотрим. Tell me I'm home, don't let me go. Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby it's real, the way that I feel. I'm so sick of fighting. Tell me I'm home, don't let me go. Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby it's real, the way that I feel. I'm so sick of fighting. Там просел. Остановились передохнуть, потому что я уже не чувствовала своей пятой точки. В итоге решили прокатиться чуть дальше, чем обычно, а там оказался тупик, так что потом мы вернулись обратно на наш пляж. Но что мне нравится в Крыму, это то, что ты просто проезжаешь совсем немного, и у тебя уже совершенно другая природа. В общем, мы взяли в итоге катер, которым ты можешь управлять сам, и поехали купаться. Но и здесь мою пятую точку ожидало разочарование. Вот так. Ага, я такой секунд, сейчас мне придется тоже тут плавать. Итак, мы взяли холодный чай и горячую кукурузу. Огроменные. Жесть, какие они огромные. О, офигеть. Я и думаю, я кого-то ногой ударила, пока плавала. Походу, это была одна огромная какая-то медуза. Так, ну что, 22:30, на телефоне у меня 22:40, мы вернулись домой. И я еще на обратном пути почитала, но, конечно, теперь я не чувствую шеи. В общем, сегодня мне получилось прочитать 39 страниц. Но с учетом, что они были прочитаны на мотоцикле, я считаю, что это вообще прекрасно, скажем так. Но я сейчас, наверное, возьму
под гнездом кукухи хотя бы чуть-чуть прочитаю. Я вообще ее читаю перед сном, но мне хватает на 5 страниц, максимум 10, но это хоть как-то, чем вообще никак. А вот этого дружочка мы начнем читать через пару дней, когда все придет. Так что спокойной ночи, увидимся завтра. Так, ну что, привет в следующем дне. Муж отошел от машины, поэтому она так и будет пикать. Взяли себе латте с собой, едем на работу. Ну, еще по делам ездим. Я вчера прочитала «Гнездо кукухи». Сейчас одену свой супер микрофон. Прочитала страниц 30, то есть до 92. И это для меня очень много для Кена Киси, потому что он у меня идет очень-очень медленно. Взяла его еще на всякий случай на работу, может, по пути почитаю. И думала, сейчас вам сниму, какая радостная, айс-латте пью. И, в общем, вот везде все зависит от людей. Я попросила, мало того, что, во-первых, он сделан неправильно, и весь сироп был на дне, но это ладно. Я попросила с карамельным сиропом, мне сделали с сиропом шоколадным. Как это можно сделать, я не знаю. Чем могу помочь? Ничем. И это очень невкусно, но ладно. Так, ну что, я пропажа. Я к вам подключалась в последний раз в понедельник, сегодня среда. Уже я потренировалась. Сейчас муж есть тренировки, как раз позавтракаем и опять на работу. И в понедельник я так и не притронулась к книге, потому что вообще понедельник у меня так день тяжелый, а с учетом нового проекта сейчас просто я еду домой часов в 10 вечера, в 9, и я не хочу ни с кем разговаривать, я не хочу не брать книгу в руки, я ничего не хочу, я хочу просто лежать и ничего не делать. Вот. Я вчера тоже был вторник, вроде обычно полегче, но нет. Поэтому я не знаю, как мне снимать вообще видео-влоги, когда я пока особо не читаю. И я не могу сказать, что это не читун, потому что нет, у меня есть желание читать, но у меня нет энергии и сил вообще вовлекаться в чтение, особенно там Кен Киси я читаю в литературном клубе, да, более глубоко и подробно ее разбирая, и я уже не успеваю ни за какой нормой, но я уже за ней не гонюсь. В общем, как-то так, но у меня вчера я забрала все эти стикеры, наклейки, блокнот. В общем, все, что я заказывала для того, чтобы начать снимать дневник чтения по Достоевскому. И завтра четверг, я на месте, наверное, завтра я и начну снимать его. И там я хочу с вами еще делиться информацией, которая дается нам на курсе, да, допустим, то, что вот прям какая-нибудь информация, которая меня, допустим, поразила или которую я не знала. Вот, так что я надеюсь, дальше будет видео интереснее. Сегодня, не знаю, возьму я что-то с собой или нет, либо уже буду читать дома. Могу так сказать, Кен Кизи, в принципе, мне нравится, по сравнению с тем, что когда я начинала читать, извиняюсь, начинала читать лет 10 назад, конечно, сейчас не сравнится, но просто я выбрала, мне кажется, не в нужное время. Сейчас мне хочется чего-то более легкого. Говорю я и собираюсь завтра снимать дневник чтения на Достоевского. Идиот. Вот. То есть мне надо просто перебороть вот этот момент, взять в руки, да, над Кукушкиным гнездом, и все, потом я начинаю быстро в нее вникать, и, в принципе, мне нравится, но, опять же, мне кажется, что я быстро вникаю, а страницы перелистываются очень медленно, и получается страниц 10-15 максимум прочитать. Вот, не знаю, было у вас так вообще с какой-то книгой, делитесь. Поэтому я пошла готовить завтрак, потому что у меня еще много работы, нам еще ехать туда час, вот. И уже подключусь, когда я вообще хоть что-то прочитаю, мне будет чем с вами делиться, и пойду угомоню своего орущего попугая. Поэтому сори, что не так пока много книг. В общем, женскую логику не понять. Попытка номер 2 взять ее с собой. Так, ну что, я уже в машине, и жизнь меня ничему не учит. Я взяла с собой в итоге Кен Киси.
Надеюсь, все-таки в этот раз я смогу его прочитать. Господи, как-то я странно выгляжу. Ну ладно. И хотела еще немного поделиться, значит, тем, что сейчас происходит в романе. Я, грубо говоря, там на 110-й странице, и сейчас, не знаю, меня слышно, лучше вот так сделаю. И получается, сейчас происходит такое начало противостояния между вот этой сестрой миссис Кнутсен, короче, тут напишу, я постоянно путаю, и вот этим МакМёрфи, таким бунтарем, который попал вот в эту психиатрическую больницу и пытается что-то в ней поменять. А, Хотела еще рассказать о том, что, получается, Кен Кизи во время своей учебы, там, не помню, в каком-то учреждении в университете, он проходил практику психиатрической больницы, и вообще над гнездом кукушки, над кукушкиным гнездом и так далее. В Америке так называют как раз психиатрические клиники. Потом интересно еще, что тот период, который описывается здесь в книге и который писал роман автор, тогда была политика в Америке поиска внутренних врагов, это разгар холодной войны, и это мы тоже можем увидеть в романе, допустим, через тетрадь доносов, да, когда каждый в психиатрической клинике мог подойти из тех, кто там лежит, пациентов, да, и на другого что-то написать. Вот. И что-то еще хотела рассказать, сейчас читала, но уже забыла. Вот, как-то так. Надеюсь, вообще мы продвинемся в этом видео вообще хоть с одной книгой. А я поехала на работу. И еще пишите, вообще интересно вам, когда я рассказываю что-то около произведения, а не только о сюжете. Я еще почитаю статьи и с вами поделюсь некоторыми моментами. Все. Очень люблю завтраки, люблю делать их вкусными, питательными. Это омлет с жареным картофелем. И также решила сделать тосты с авокадо и помидором и с сыром. Так, ну что, уже вечер. Я дочитала до первой части, только, ну, имеется в виду первую часть, которая разделена у нас в литературном клубе, первую норму, вторая, третья, четвертая намного меньше, самая объемная была первая. Но это все равно самая медленная книга в моей жизни, мне кажется, и дается она мне относительно с трудом, то есть такие у меня по отношению к ней двойственные впечатления, потому что иногда я прям не могу остановиться, мне нравится, интересно, меня вовлекает, ну, не могу остановиться и читать 10 страниц, вот. А иногда я просто, ну, господи, как это читать, потому что повествование своеобразное, оно ведется от лица одного из пациентов, вождя, вот. Но, насколько я помню, читала в чате, что вторая часть уже более динамичная, активная. Я очень сильно на это надеюсь. Поэтому я не могу сказать, что эта книга мне легко дается, что я от нее без ума. Нет, она мне и нравится, и временами нет. Но меня выручает вообще то, что я читаю в литературном клубе. Сегодня я почитала там пару статей, посмотрела вводное видео ко второй части, получается, ко второй норме, и как-то это меня немножко воодушевило, вдохновило дочитать первую норму. И я вчера вам рассказывала, что Кен Кизи работал, подрабатывал, да, проходил практику санитаром психиатрической больницы, и, следовательно, да, он изнутри знает эту систему. К тому же, в то время, когда он писал,
эту книгу как раз в психиатрических больницах менялись правила, они делались как бы более гуманнее, ну, внешне, скажем так, да, для других людей. Что оставалось внутри, все также оставалось загадкой, скажем так. Но еще оказывается, что Кен Киси в одно время, ну, как, в принципе, в те года в Америке, да, когда были битники, хиппи, когда, скажем так, менялись все устои социальные и нравственные, в общем, употреблял множество различных психотропных веществ, чтобы понять, как люди себя под этими веществами ведут, что они чувствуют. И я вот сейчас задумалась, когда читала последние страницы первой нормы, что интересно, это он вот такое повествование взял из своего состояния под психотропными, ну, потому что ты реально иногда читаешь и думаешь, блин, ну как этот бред читать просто. Вот. Но это мои такие сугубо личные впечатления, да. Мне просто она изначально давно давалась тяжело, потому что вот просто где-то читаешь просто набор какой-то фантазии. Вот. Плюс, кстати, Кен Кизи еще такой интересный случай был. Взял автобус, там они крышу, по-моему, вырезали, что можно было там наверх вылазить из этого автобуса, сидеть там, что-то делать. Вот, и ездили по Америке, там внутри них были дискотеки, алкоголь и так далее. В общем, тот еще был парнишка. И когда такие факты узнаешь, конечно, когда читаешь, тебе прям интереснее становится, потому что достаточно интересная личность был автор. Хотя его не относят ни к битникам, ни к хиппи, как сказал наш лектор, он такой мост между этими двумя, как правильно сказать, направлениями. Я забыла, как это называется, сори. Вот, так что как-то так. Еще что-то хотела рассказать, но я уже забыла. Сегодня специально почитала там несколько статей, чтобы с вами поделиться. И вот, конечно, меня поразило то, какой личностью был сам Кен Киси, автор, да. И мне интересно почитать его вторую книгу, но мне бы справиться с этой, потому что я надеюсь, что во второй книге ни от какого больного пациента речи не идет. И получается, что первая норма заканчивается в таком остром моменте противостояния этого бунтаря МакМёрфи и старшей сестры мисс Рэтчет, да, которая весь этот порядок и дисциплину создала в своем отделении. Вот, так что в любом случае, конечно, интересно, чем это все закончится, чьей победой, но обычно все эти бунтарства, революции и так далее заканчиваются поражением. Поэтому посмотрим. Вот, так что я буду уже заканчивать на этом свой влог. Он получился таким не прям книжным, было много жизни, каких-то вот просто обычных моментов из нее. Я надеюсь, что у меня сейчас получится читать больше. Вот. Но пока как-то так. Я рассказываю больше о том, как мне удается вообще книги вплести в свою жизнь. И бывают моменты, когда ты, допустим, настолько устал, что тебе не хочется брать книгу в руки. Да, бывают моменты, когда у тебя просто на это нет времени. Вот, поэтому всем спасибо за просмотр. Увидимся в следующем видео. И, надеюсь, увидимся уже с другими книгами. Пишите, делитесь, что вы сейчас читаете, делитесь своими впечатлениями от Кена Кизи, кто читал. Вот, а мы увидимся уже с вами в следующем видео. Надеюсь, что оно выйдет совсем скоро. Подписывайтесь на мой телеграм-канал. Там я появляюсь каждый день. Там постоянно какие-то обсуждения. Выставляю какие-то свои моменты здесь и сейчас. Поэтому буду рада видеть вас на своем телеграм-канале также. Всем приятных книг и прекрасного чтения.